Вот сделал вот такой трафарет. Ну, вот трафарет сделал под динамик. Вот. Получается, вот это внутреннее кольцо. Ну, я сделал 13,5. Но если что, потом разрежу. Все-таки это 16 динамик. 16,5 у него диаметр. Вот. Если что, потом чуть разрежу по краям. Надо будет тебе как-то это вырезать. Я не знаю, чем лобзика у меня нету. Ну, хотя как-то тонкая, картонная. Ну, не картонная, это. Надо будет как-то вырезать, короче, это.